Всем привет! Сегодня я буду готовиться к Новому году. Кстати, спасибо за 11 подписчиков, я чуть со стула не упала. Ну ладно, приятного просмотра. Вот такая цаца получилась. Кстати, идею елки я взяла у Няши. Смотрим салюты. Кстати, всех с наступающим. Еще я хотела сказать, что пока не могу из-за выкладывать видео, так что будут где-то в воскресенье вечером.